РЖД сокращает периодичность курсирования фирменного поезда Ульяновск-Москва. На официальном сайте РЖД сообщается, что с 15 апреля эта мера в целом коснется 32 поездов дальнего следования. Еще 32 поезда временно отменят. В их число вошли фирменный поезд Ульяновск-Москва и Димитровград-Ульяновск-Москва. Пассажирам предлагают совершить поездки по запланированным маршрутам в те же даты или близкие к ним на других поездах, либо вернуть в полном объеме средства за билеты. Также приостанавливается обслуживание участников и инвалидов Великой Отечественной войны до отмены ограничений.